Bună seara, doamnelor și domnilor! Sunt Ana Echizli și vă prezint buletinul de știri. Conducerea Moldova Gaz confirmă că o mare parte din gazul procurat de Republica Moldova se află în depozitele din Ucraina, explicând că nu a avut posibilitatea de înmagazinare a volumului de gaze neprelevat de consumatorii țării în prima jumătate a lunii noiembrie. Cum este cunoscut în proverbul rus, două probleme. Și dacă decizia primei mai poate aștepta, atunci decizia chestiunii rutiere nu mai poate aștepta. Drumurile și trotuarele din orașul Comrat, în cele mai multe cazuri după ploi, seamănă a fi bălți și noroi. Au de suferit și pietonii și șoferii. Mulți ani părinții copiilor care învață la gimnaziu și grădinița Suleiman Demirel sunt înspăimântați. Vremea rea de ieri din nou a amintit despre problemele de pe drumuri. Cu detalii, Tatiana Dobrova. Autoritățile din Comrat în permanență raportează despre tronsonul finalizat al noului drum și trotuar, cât a fost cheltuit, din ce fond au fost luați bani. Dar în rest, mai sunt multe drumuri și trotuare care pe parcursul a mult timp așteaptă să fie reparate. Acest loc așteaptă să fie reparat de mai mult de 5 ani. Pe acest drum în fiecare dimineață copiii merg la școală și se întorc înapoi acasă. El creează incomodități și pericol pentru deplasarea locuitorilor în această zonă. Acest drum duce spre gimnaziul numărul 7 și grădinița lui Suleiman Demirel. Pentru a trece acești 500 de metri pe acest teren accidentat pe ploaie, zăpadă, copiii și adulții rămân blocați în noroi. Жители Заелпужья обеспокоены тем, что наши дети ходят в детский сад, школу, гимназию номер 7, промежуток, где консервный. Там очень нету тротуара и очень опасно, дети прямо по трассе ходят. И еще я жительница улицы Дзержинского. Очень большое обращение к депутату Димитрогла и к Сергею Ильичу, чтобы они пришли посмотрели, что творится на улице Дзержинского. Очень прошу, чтобы они зашли и посмотрели. În zilele când sunt ploi, părinții au doar o ieșire din situație, sunt nevoiți să-și ducă copiii la școală cu transportul. Primarul municipiului Comrat, Serghei Anastasov, notează că autostrada Comrat-Cedrlunga este de importanță republicană, dar se va planifica problema reconstrucției trotuarului de-a lungul acestui drum. Дорога является национальной, и эти все работы должны выполняться не местными властями. Обычно саму дорогу ремонтируют и тротуары вокруг всей коммуникации, чтобы дети не выходили на дорогу. Мы эту работу выполнили на место властей, те, которые должны были выполнить. Сейчас опять возникает вопрос, есть переход рядом с консервным заводом, и дети вынуждены в грязь опять выходить на дорогу, именно на этом маленьком участке. Хотя раньше они шли полностью по улице Ялпукской, вдоль этой дороги было опасно, и кроме этого еще не было объездной дороги, и фура за фурой проезжала. Но эту проблему мы тогда решили. Сейчас осталась эта часть, она тоже актуальна. И думаю, что придется нам снова построить этот участок, потому что долго будет реагировать те власти, которым принадлежит дорога эта. И надеюсь, что я уверен в том, что они не решат эту проблему. И нам придется искать средства и решить эту проблему вместо них. На следующий год уже запланируем. В этом году мы уже завершаем год. И у нас еще и такие законодательства, те, которые нам не особо позволяют за короткий срок что-то предпринимать. Нам нужно планировать, нам нужно соблюсти все нормы. În timp ce evaluatorii decid, discută, oamenii sunt în tulburare și îi putem înțelege. Ana Echizli, Tatiana Dobrova, Vladislav Tabăciuc, Alexei Gherciu, GRT Știri. O mare parte din teritoriul Republicii Moldova a rămas în întuneric, după ce curentul electric a fost din nou întrerupt în mai puțin de două săptămâni. Oficialii spun că deconectările ar fi cauzate de bombardarea din Ucraina. Concursul de idei de afaceri inovatoare a avut loc la Universitatea de Stat din Comrat. La ea au participat studenții ai Facultății de Economie și antreprenorii din Găgăuzia. Care este mărimea fondului de premii și cum sunt repartizate locurile în funcție de rezultatele concursului, a aflat corespondentul nostru, Maria Statova.
Инкубаторул де инноваре ал университети де стат комрата организация де сфешорат финала челуй де лунс презечеля конкурс ануал де идеи де афачер. Инноваторе каре анчепут ин луна септембрия ачестуй ан. Ин урма селекцией дин нумарул тотал де черери ау интрат ин финала 14 проекте дезволтате де студенței факултеции де економие ше антрепренориатului ал аутономией. Ачаста а авут лок суб денумиря креать ше дезволтать. Проводим мы его совместно с нашим партнером, исполкомом Гагаузии, которые в рамках фонда предпринимательства выделяют денежные призы в размере 30 тысяч лей. Значит, данный конкурс проводится уже 11-й год. Это уже стало традицией для инновационного инкубатора и для ребят. Они уже ждут проведения этого конкурса. În acest an la concurs au participat 6 finaliști ai programului educațional Managementul afacerilor, care este implementat de Institutul pentru dezvoltare economică regională, în parteneriat cu Universitatea de stat Комрад. В этом году мы состыковали данный конкурс с нашей новой образовательной программой управления бизнесом, который реализует наша кафедра совместно с Институтом регионального экономического развития, совместно с Агентством регионального развития Гагаузии. И запустив эту программу, мы состыковали интересы наших студентов и уже действующих бизнесменов. И действительно, сегодня на финале этого конкурса мы можем видеть, как они активно обмениваются идеями уже с действующими предпринимателями, предлагают свои новые концепты, новые идеи. У астфел де компетиции есть интересанте, пентру ка есть ун фел де платформы пентру имплементария идеилор де афачер пентру тинер. Само название говорит за себя. Это конкурс молодежных бизнес-идей. Интересное мероприятие, на мой взгляд, и с точки зрения того, что, ну, во-первых, идея – это, как вам сказать, это что-то творческое и то, что всегда привлекает внимание. Если эта идея интересна, если эта идея воплощима, так скажем, в будущее. Поэтому с этой точки зрения это, безусловно, на мой взгляд, самое интересное мероприятие за всю неделю инноваций. Concurenții au încercat să aducă maximă creativitate în proiectul lor. Cineva a ales o direcție în cadrul preferințelor lor, în timp ce alții au încercat să creeze o afacere complet nouă în regiunea noastră. У меня проект – это получение альтернативных источников фотографий. Это такое устройство, фотобудка, как мы можем сказать. Ты стоишь перед этим аппаратом, и оно тебя фотографирует. У него есть множество функций. Это на документы можно фотографироваться. Это коллажи, 3 фотографии, там еще и с надписями. И дальнейшее усовершенствование – это больше фотографий там, из Инстаграма, можно отсканировать и так далее. Мой проект направлен на развитие экологического туризма в регионе по югу страны, в Гагаузии, и он связан с созданием астроплощадки для наблюдения за звездами. И идея заключается в том, чтобы создать максимально профессиональные и благоприятные условия для туристов за наблюдение за звездами. Потому что астротуризм – это неотъемлемая часть экотуризма, а экотуризм уже стал неотъемлемой частью самого отдыха, потому что людям все чаще хочется выбираться на природу. În cadrul concursului a fost creată o comisie de evaluare care a determinat candidații la premii conform listei de criterii elaborate. У жюри есть целая схема оценивания каждого проекта. Это социальная значимость, это инновационность идеи, насколько она сегодня оправдана, как она быстро будет окупаться, насколько она сегодня интересна для потребителей, насколько она интересна для региона данного, стоимость проекта и количество занятых трудовых ресурсов в реализации этого проекта тоже будет немаловажным фактором. Организаторы компетиции сперва как каштигаторы и жворфолоси идеи и пути на ажутор финанчар пентру а континуа са лукрезе ла проектили лор. Мы надеемся на то, что вот те идеи, которые будут профинансированы, они будут иметь продолжение. Не зря наш проект носит лозунг «Развивай, создавай и развивай», потому что не только нужно создать, безусловно, нужно еще и уметь развить и продолжить. În urma competiției, locul 1, 2 și 3 au fost împărțite în două proiecte. Autorii ideilor au primit certificate și premii în bani. Bani pentru sprijinirea proiectelor de tineri sunt alocați anual din Fondul de Sprijin pentru Antreprenoriat.
Анна Кизли, Мария Статова, Владислав Табачук, Мария Казаку, ГРТ Штирь. Agenția Națională pentru Reglementare Energetică a stabilit noile prețuri la carburanți pentru ziua de mâine, 24 noiembrie. Astfel, prețul benzinei A95 va fi de 25,73 lei litrul, iar cel al motorinei 25,75 lei litrul. În continuare, prognoza meteo. În Găgăuzie se așteaptă timpul variabil, umiditatea aerului constituie 95%, presiunea atmosferică 751 mm, vântul din regiunea de sud-vest cu viteză 1-2 metri pe secundă, temperatura aerului. Locomrat se așteaptă ziua plus 10 de grade căldură, noaptea plus 4 de grade Celsius. La cedere lungă, ziua va încălzi până la plus 10 de grade Celsius, noaptea se așteaptă plus 4 de grade căldură. În vulcan Конеш се аштапте зиуа плюс 10 градус Челсиус, но апте се аштапте плюс 3 градус Челсиус. Acestea au fost știrile la această oră. Vă doresc o seară frumoasă în continuare!